Такого еще никто не делал. Мне заказали футболку в стиле аниме ярко-чиха. Желтых, оранжевых и красных цветах. Вообще, как вы помните, обычно я просто поливаю футболку краской. Но тут решил поиграть в художника. Красил как чувствовал. Знаете, это как с запятыми. Вот кажется, что здесь нужно зеленый бахнуть, значит бахаем. Так я сначала нарисовал фон, а после добавлял жирные мазки, миксуя при этом цвета. Поначалу думал, все, хана в футболке, придется переделывать. А потом, движение за движением, и нужная картина начала вырисовываться. Вот что получилось. Мне кажется, классно. Что думаете? И стоимость этой работы 6000 рублей. Ну и конечно, есть футболки дешевле. Вы знаете где.